Мирного вечора вам, шановні, побажання миру сьогодні, як ніколи, актуальне. Україна в небезпеці, збройні сили України виведені на повну бойову готовність. Населення хвилюється. Особливо хвилюємось, ми, жінки, тому що ми більш емоційні, тому що ми народили синів. У нас є чоловіки і. Треба чи не треба зараз збирати в дорогу синів і чоловіків? Нам є про що проговорити, проговорити, поговорити сьогодні з е, представником Донецького обласного військового комісаріату. Доброго, Доброго. вечора, Миколи Миколайовичу. Микола Миколаєвич Шарий, заступник військового комісара з виховної роботи Донецького обласного військового комісаріату. Полковник. Ті, хто розуміється на зірочках на погонах, її самі це бачать, що ви ну, дійсно полковник. Скажіть, будь ласка, Росія стверджує Миколу Миколаївичу, що на території України немає жодного військового. Але факти річ уперта, вони таки є. Якщо дозволите, я зібрала, ну давайте декілька речень, а потім я зібрала інформацію, яка була сьогодні на е, 17 годину 30 хвилин. І я її зараз оприлюднюю, а ви потім вже почнете відповідати. Добре, да. чи ви зразу? Як? Давайте я пару слов скажу. Ну утверждаю, що взагалі російських воно на території України немає, це просто ну, несерйозний розговор по одній простій причині, тому що у нас. были договоренности о нахождении Черноморского флота Российской Федерации в Севастополе. Соответственно, было у них кроме флота еще находились части обеспечения и подразделения морской пехоты. То есть уже однозначно российские военнослужащие на территории Крыма были. За последний месяц Россия нарастила серьезно свое присутствие в Крыму. Это никто не скрывает. Это по всем средствам массовой информации идет. Законность этого наращивания – это второй вопрос. Но факт остается фактом, что количество военнослужащих Российской Федерации в Крыму резко возросло. Ну, а сколько, если позволите, я скажу, потому что, ну, сказала, собрала информацию. Русских солдат в Крыму 22 тысячи, чуть больше 22 тысяч. Они блокируют 38 воинских частей. Дальше. Без единого выстрела, в кавычках говорю, потому что ну, вчера выступал президент России и сказал о том, что ни единого выстрела сделано не было. Так вот, без единого выстрела русских военных погиб вчера прапорщик. Об этом все слышали, все знают. Для того, чтобы противостоять военным действиям, в Крым вот, поех, полетели сегодня первый вице-премьер Украины Ярема и министр обороны Телюх. Но их туда не пустили. Четвертое. Командующего ВМС Гайдука захватили и вывезли в неизвестном направлении. Это сегодня. Пятое. Сегодня же россияне штурмовали штаб ВМС Украины. И как штурмовали? Прикрывшись, трудно себе даже представить, что это могло быть, прикрывшись женщинами и детьми. Ну и еще такая информация. Погиб молодой татарин. Наверное, все, кто следят за информацией на телеэкранах, видели похороны. Отец троих детей, он пошел в военкомат записаться добровольцем в украинскую армию. И домой не вернулся. Вот сегодня его похоронили. Ну вот такая информация. Николай Николаевич, ну как все-таки прокомментировать информацию, что ни единого выстрела не было, и что и вроде бы как армии нет, а вот случай погиб все-таки прапорщик? Ну, комментировать, наверное, правоохранительные органы будут Крыма, потому что там по факту, насколько сообщалось, началось сессия Министерства внутренних дел представителей. В этот же период, когда погиб прапорщик при штурме этой воинской части отдельной, погиб представитель самообороны Крыма. Там есть разные версии. Я пока комментировать не хочу, этого не присутствовал. Я думаю, правоохранительные органы сделают правильные выводы крымские, найдут виновника, кто все-таки открыл этот огонь, в результате чего два человека погибли. Но, Николай Николаевич, может быть, я иначе поставлю вам вопрос, вам проще будет, но ну, на самом деле политические, так сказать, вещи вы не должны комментировать. Да, ваше, да. ваше дело подчиняться под козырек и исполнять то, что положено. Да? Ну вот скажите, ваша точка зрения, может быть, на самом деле мы преувеличивали вот угрозу, может быть, что вот настоящая война началась или... Прости, Господи, об этом лучше не говорить, может быть, неправильно я ну, сказать, Давайте посмотрим фактом в лицо. За последнее время, mm -hmm. когда даже Россия наращивала свое присутствие, и российские военнослужащие, и украинские за весь этот период, несмотря на все трудности, блокировку частей, блокирование частей, на то, что там вооруженные люди передвигаются на БТРах, в принципе, ни одного выстрела ни с одной, ни с другой стороны не прозвучало. Говорить о том, что у нас идет странная война, можно, конечно, да, есть блокирование частей. Сейчас украинские части, к сожалению, испытывают серьезные недостатки в медикаментах, в продовольствии, потому что нарушено снабжение. В принципе, есть договоренность до 21 числа, что мы можем туда, договоренность только достигнута с российской стороной, что мы свои части сейчас обеспечим, завозим продовольствие, медикаменты и все остальное. Вопрос стоит проблематичный в другом. Нет адекватного решения, что должны украинские части в Крыму на данный момент делать. То ли они должны есть разрешение на применение оружия в случае силового нападения, но ну, как вы уже говорили, силовые нападения угу. проводятся или под прикрытием живого щита, естественно, по населению никто огонь открывать не будет, или моральное давление заставляет военнослужащих сложить оружие. Есть такие отдельные выпад... случаи, когда маленькие части, находясь в изоляции, не имея связи, вы представляете, что есть отключение украинских телепрограмм. Они не получают новости от Украины, а только российские новости. Естественно, мнение у них под этим давлением, под прессом у некоторых меняется. Все военнослужащие, сто процентов находясь в изоляции, ну, могут... Я поняла. Николай Николаевич, ну, ну никак, без политики, наверное, не обойдешься. Задам вопрос, а там уж вам отвечать и как отвечать. Скажите, может быть, если бы мы... Ну мы Украина, если мы решительнее, в общем-то, выступили, наверное, бы все было наверное, бы иначе. Наверное, все такие вопросы ну, из быть... области политики приложим в область uh -huh. военного дела uh -huh. по одной простой причине. У нас численность армии, как вы знаете, в 1991 году после распада Советского Союза составляла миллион двести человек. Она была оснащена. эта группировка лучше всех в бывшем Советском Союзе. Почему? Потому что эта группировка готовилась скажем так, для отражения агрессии, возможной войны с европейскими странами, членами НАТО. Поэтому на территории Украины были сосредоточены склады с оружием. Самое передовое на тот момент вооружение, техника, все находилось на территории Украины. Здесь формировалась дополнительная армия, у которых были задачи по ведению боевых действий в Европе. После распада Советского Союза все это вот Миллион двести осталось на территории Украины вместе с техникой. Никто практически, ну, стратегическую технику вывозили, стратегические бомбардировщики частично. Но основная часть, 90% техники осталась у нас. К сожалению, по состоянию на 2013 год, у нас численность вооруженных сил всех вместе с, со служащими гражданскими составляет в районе 200 тысяч. Сейчас компонент военный в этой в структуре армии составляет порядка 120 тысяч человек. И по сравнению с группировкой России, которая содержит армию в 2,5 миллиона человек, говорить о том, что мы можем действовать решительно, но как-то это угу. даже нельзя рассматривать серьезно. Только на границе с Украиной, по данным информагентств, сосредоточена группировка, которая насчитывается 220 тысяч военнослужащих Российской Федерации. Угу. Есть, ну а если говорить о мощи, тогда если вот. Э, вернемся к технике. Вы все смотрите кадры. Я вам скажу, что у нас принципиального изменения в той технике, которая была на 91-й год, да, когда распался Советский Союз, и дойдя до 2013 года, разработки в оборонном комплексе Украины очень серьезные, и нашу технику покупают все, это знают во всем мире. Потому что ее модернизируем, она модернизируется, она проста в обслуживании, она надежна и очень эффектна, эффективна в действиях боевых. Но, к сожалению, поставки современного вооружения именно для вооруженных сил Украины носят очень ограниченный Ну Но тогда не, не случайно исполняющий обязанности министра обороны э, Телю говорил э, с, э, с трибуны Верховной Рады, сказал о том, что армия, в общем-то, по сути, разрушена за эти годы. И единственное, что осталось, это вот не разрушен дух военнослужащих, их преданности и родине, и своему делу. И нужно отдать должное, конечно, военным. Тут нельзя не согласиться с полномочным обязанностью министра Баллон Тенюхом, потому что, как вы все знаете, армия состоит из двух компонентов. Это люди и вооружение. Люди у нас, их дух, их преданность родине и готовность пожертвовать собой находятся на высоком уровне. И это показывает то, что несмотря на все трудности, которые сейчас испытывает армия, у нас нет случаев дезертирства, у нас нет случаев оставления воинских частей, измены Родины. Даже в том же Крыму вы видите, что нет ни одного, который выступит с оружием против Украины. Да, некоторые создают оружие, но присяги не изменяют. И в принципе у нас единичный случай, к сожалению, был, когда вы все знаете, назначенный командующий флотом Украины, принял присягу на верность, это бы показалось по телевизору, народу Крыма. Это единственный случай, когда это произошло еще до того, как был референдум. Ну, что-то случилось с человеком, наверное, Что тут, у него где перекнуло, да, что-то нам тут сложно уже судить. Адекватно ну, здесь все да, это вот уже... вы, Николай Николаевич, ну вы... Кадровый военный, вам немного лет, но вы уже полковник, то есть вы не понаслышке знаете, что в армии, какая это армия. Вот расскажите о себе немножко. Ну, кратко, у вас есть, семья есть, ну, у вас двое да, детей, я, я узнала. В общем. Я родился в городе Мариуполь, Донецкой области, закончил в свое время Ростовское, высшая команда инженеров училище ракетных войск в Ростове-на-Дону, и потом уже проходил службу в Украине у нас была группировка ракетных войск. К сожалению, мы приняли, скажем так, неадекватное решение в добровольном порядке сократить, за что сейчас, может быть, и страдаем. Потому что если рассматривать паритет только ядерного составляющего на 93-й год, который мы имела Украина, мы были четвертым государством в мире по ядерной мощности, которая у нас находилась на вооружении. После США, России и Великобритании. Но мы в добровольном порядке, было принято политическое решение, от этого отказались. И сейчас, возможно, мы пожинаем эти плоды, что мы отказались от ядерного оружия. Но ваше мнение, вот ядерный статус вернуть можно, нужно? Нет, нам никто не даст этого сделать. Уже все, да? Да. Ну, то есть поезд ушел. Для того, чтобы получить ядерный статус, вы знаете, что многие государства очень серьезно жертвуют своим положением. Это Северная Корея, которая доказывает, что она, не на экономическую блокаду, на все, она хочет все-таки получить статус ядерной державы. Это серьезные деньги вкладывали в разработки, в изготовление, в обеспечение безопасности. Это все очень серьезно, никто нам уже не даст вернуть этот статус. Ну, то есть армию вы знаете, что в ней не понаслышке. Вот Скажите, mm -hmm. до сих пор в армии портянки или все-таки носки? Нет, вы ну все, портянок вот... давно отказались. Давно? Скажем честно, это mm -hmm. уже где-то порядка 10 лет, где-то с 1996 -го года. Солдаты, во-первых, поменялась обувь, нету сапог, уже есть mm -hmm. ботинки с высоким берсом, так называемые и туда, они одевают носки, шнуруют их. То есть это как вот охотники покупают, это просто... Да. Обувь, ну это не я подобного. как мать спросила. Да, есть конечно, вот потянуть уже что нету, нету что много а, меняется, вот... форма меняется, а, но, к сожалению, из-за этой скудности финансирования, про которую уже не раз упоминалось, сложилась такая ситуация, что даже сейчас, в такой ситуации, когда нам надо кого-то объявлена мобилизация частично, да, скажем, уже это все знают, это доведено, Верховная Рада подтверждала. мы сейчас подробнее об этом расскажете, да. А о средствах,